Добрый день, это новости 6 и мы начинаем. Карантин или каникулы? На две недели все школы Запорожья были закрыты на карантин. Почему и как это произошло, подробнее Вероника заявил. Карантин сделал свое дело. Школьники начали болеть намного реже. Всего за время эпидемии гриппа заболело 21 380 человек. 90% детей из этого числа. На тот момент примерно 80-90 вызовов в день было в скорую помощь. Сегодня же это число составляет примерно 30-40 человек в день. Врачи говорят, что грипп уже отступил. Что ж, на этом все. Я передаю слово Яне Котлеровой. Несмотря на карантин, мы хорошо повеселились. Была хорошая зимняя погода, и мы отправились кататься на санках. Вот как это было. В январе мы успели прочитать лекции о Красной книге Украины. Мы отправились ко второму классу, где рассказали, что такое и зачем нужна Красная книга. И провели пару конкурсов на эту тему. Сейчас мы идем во вторые классы для того, чтобы прочитать им лекцию о Красной книге Украины. Хотелось бы еще раз напомнить о том, что мы, люди, должны защищать да, животных. Ребята, вы животных? Да! Давайте поиграем в игру. Назови животных. Нам нужно пять человек. птичка день начинает. Так все. Желаем вам удачи, пусть сбываются мечты. С вами была Кодлерова Яна 100 ТОА-ТВ. До скорого!